Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну и снова здравствуйте, с вами вновь я, Костян, и мы с вами все-таки приехали контачить. Не знаю, успел я к началу клёва или нет, торопился сильно, даже и полы стал не с собой хватать. Что лежало в пенке, то бросил, даже некогда было притоптать. И лунку я не долбил, просто пробурил буром на 180, так как времени, ну вообще, прям катастрофически не хватает. Уже пора просто наживлять и закидывать. Наживка у нас сегодня будет резаная сорожка. Света, думаю, достаточно. Фонарь из Германии светит. Маленько надо его как-то приспосабливать, ему крепление, чтобы он поровнее светил. А то он захватывает, ну, не всю палатку. Ну а так, в общем, все отлично. Короче, все, я готовлюсь и начинаем контачить. Короче, сел я, походу, сильно глубоко. Глубина тут больше 7 метров, плюс течение. Не знаю, повезет, не повезет. Ну, будем надеяться. Вроде недалеко от перемета отъехал. Там 4 метра, тут 7. Будем надеяться и верить. Прошло 15 минут рыбалки. Пока тишина. Ждем. Время вроде уже должен подходить. Уже смеркнулось так. Средненько. Прошло 30 минут рыбалки. Пока не поклевки. Думаю, я все-таки их промазал. Надо было садиться ближе к берегу. Была, друзья, поклевка. Слабенькая, но была. Прошло 45 минут с начала рыбалки. Чуть-чуть прищипнул и не стал брать. Блин, еще раз потяжка была. Блин, на такой глубине вообще неудобно. Очень глубоко. Да блин, ничего не понимаю. Берет, но очень слабо. Может, китикет какой. Ну все, видимо, пошел дальше. Блин, очень я ошибся с местом. Надо перенаживиться. Ну, друзья, ровно час с начала рыбалки. И до сих пор я без улова. Была поклевка, друзья. Но я опять ее прозевал. И опять такая еле-еле потяжка. Не резкая. Ого-го, берет, берет. Да ё-моё, что такое-то? Он стучит, стучит по конусу. Я думаю, это мелкий налим. Или просто у него все-таки жора нет. Кое-как щиплет. Не прихватывает нормально. Есть! Есть, друзья, взял! Блин, с 7 метров-то я его... Есть, он точно мелкий. Но он клюнул. Блин, с глубины тащить это вообще не прикол. И то его он за подбородок подсек. Нифига засек как. Ё-моё, а если попадет здоровый, я вообще замучаюсь переть.
Берет вообще неохотно прям. Прям кое-как. Видимо, желание какое-то у него слабенькое. Хреново еще конус стягивает. Метра полтора, наверное, точно стягивает. Плюс еще к этим 7. Ладно. Рыбачим дальше. Вот, друзья, еще поклевка. Оп. И еще такой же. Сильванский стандарт. Перенаживляемся. Вот этот хорошо взял. Угу. Давай в луночку. Раньше в сильванихе вот так садились в икромет. В то же время подгадываешь. И можно было за 2-3 часа 70-80 штук вот таких вот выдернуть. Сейчас не знаю, кто контачит, там не контачит. Народу мало осталось. Раньше дергали все. Так как держали скотину, ну, свиней, кур. Куры без рыбы не несутся. Налима надо было много. Вот пока он клевал, заготавливали полные сенки. Как прям дрова поленницы лежали. Ну а потом остатки, если к весне оставались, сдавали на звероферму чернобуркам. Налим шел всегда и идет до сих пор. Только что сейчас мало его добывают, потому что в принципе, ну, кто собак держит, покушать. Свиней практически никто не держит. Начинают помаленьку кур разводить. Тоже когда переедем на новый дом, заведем курочек десяток для себя. А то яйца тут золотые напрочь. Сейчас берем домашние, десяток по 150 рублей. Ну их хоть есть безопасно, они свеженькие. Но приходится в очереди стоять. Получается, раз в месяц мы свои 50 яичек берем. Вот еще поклевка. Опять мелкий. Что-то не знаю, я сейчас еще минут 20 посижу. И поеду, проверю, что к переметам подошло. За это время то я не вижу смысла высиживать тут, на этом месте. Трофея я, скорее всего, не дождусь. Не угадал я совсем. Не угадал. Еще поклевка была. Не ожидал. Подматывал леску маленько. Конус приподнялся. Вот. Чуточку покрупней.
животе уже урчит. Сегодня дома практически не был. С утра в разъездах. Ну что, друзья, будем собираться. Рыбалка на стук по заявкам состоялась. В принципе, неплохой улов за 1,5 часа. Надо ехать все-таки до дому. Сейчас заскочу, переметы проверю. Ну а завтра с утра рыбалка для души. Рыбачить сорожку. Посмотрим, как она с самого темна будет клевать. Ну что, друзья, посмотрим. Блин, пока сидел, ветер поменялся. Запад подул. Да еще плюс это, ё-моё, похолодало. Чувствуется, что за 20. А я с собой перчатки не взял. Так, живцов отвяжем на всякий случай. Вдруг наживлять придется. Ну да ладно, будем терпеть. Посмотрим, успела что подойти сюда. Сорожка еле живая. Кто-то ее пожевал уже, что ли. Так, с этой все в порядке. Запуталась только. С этой тоже все нормально. Вот чем плохо перемет продольный. Наживка закручивается. Блин, да что там такое-то? Так, вот эту сорогу тоже пожевали. Мелкий налим буянит. Перенаживлять не буду, она еще живая. Так, это тоже живая. И та живая. И та живая. Все сидит на месте. Все. Когда он к переметам подходит, непонятно. Но пока он не подходил сюда, это факт. Только вот какие-то мелочевки, видать, пожевали и не доели. Ладно. Живца возьмем на тот перемет. Может, там что будет. Так, сейчас глянем тут. Блин, какой вообще неудобный ветер. Прям не тут. Прям в лицо. Тут что-то есть, ага. Один есть. Большая сорога сидит на месте. Куда ты поплыла? Если не напутаешь там к черту. Тянет прям такая бодрая. Сидит живец.
Значит, какое-то время налим все равно подходит. Какое, только непонятно. Ага, прям выплюнул. Иди плыви. На большой сорожке сидел. Ставлю ее так, наверное. Выплюнул. О, нифига, гигант. Целиком заглотил. Все, больше нема. Ладно, эти крючки перенаживим и домой. Ну и как всегда, с вами был я, Костян. Всем удачи на реке и до завтра. До завтра, друзья. Ни хвоста, ни чешуи вам на ваших водоемах. Ну и до встречи, конечно, до встречи. Думаю, будет клевать утром, лишь бы ураган не раздулся. Ну, думаю, до завтра.